Так, давайте, пока я одна дома, нету лишних звуков посторонних, значит, у меня вот есть такие две сыворотки. Одна эссенция с коллагеном укрепляющая, вторая эссенция для зрелой кожи с экстрактом цветущей вишни. Дарила мне сестренка на Новый год еще, так что буду где-то вспоминать, буду вам что-то показывать, что вспомню, потому что всего не упомнишь, кто что подарил. Хотя, да, я обещала вам показывать, но мы что-то там очень затяжно болели, где-то месяц-полтора, поэтому, честно, уже и забыла, что показывала, что не показывала. Одну, видите, я уже ей воспользовалась, но, честно, я не поняла. Во-первых, придумано прикольно, интересно. Но вот эти капсулки, то есть тут, получается, носик надламываете, не скручиваете, надламываете. И вот эта эссенция наносите на лицо, там кому как удобно, кто на пальчики, потом на лицо. Вот, я, честно, не поняла. В принципе, сама по себе сыворотка неплохая, но неудобная упаковка. Потому что пол сыворотки остается там, и не знаешь, как ее... То есть, когда выдавливаешь, это все ломается, все сдавливается, и половина сыворотки остается внутри. Поэтому я вот, можно сказать, тут одна капсулка должна на одно лицо в день, а у меня, получается, я за 2 дня все вот эти капсулки на себя израсходовала. И нужно будет вот эту тоже попробовать с цветущей вишней. Так вообще неплохие. В принципе, оригинально сделано, но упаковка что-то как-то, честно, не продумана. Поэтому ничего сказать особо не могу. Также у меня видели, что есть в ходу вот такой сухой шампунь от Dolge. В этот раз он мне вообще достался за 49 рублей. Но, получается, заказ у меня был уже, и я не стала его заказывать, и он что-то без скидки в этот раз. Не стала ждать, взяла из масс-маркета вот этот прелесть. В принципе, сестра мне посоветовала, сказала, неплохой. Вот, 200 мл, а цена у него бюджетная. Еще им не пользовалась, но попробую, я вам потом скажу свои ощущения, что и как и почем. Закончился у меня вот эта мицеллярка моя, полюбившаяся мне от Optimals. У меня уже какая по счету, наверное, сейчас в ходу 3-я банка. Вот, это закончилось, новую достала. И дезодоранты вот эти, антиперспиранты, тоже очень нравятся. У них ароматы такие, я бы сказала, даже без ароматов. У них прям тонкий, неуловимый аромат. По-моему, даже в некоторых у них запаха нет. И вот такой серенький. Вот. Но серенький, вот этот фиолетовый, это муж им пользуется, но я им тоже бывает подпользуюсь. Они, знаете, хоть и женские, но я считаю, они подойдут и мужчинам, и женщинам, потому что у них нейтральные такие ароматы, то есть не цветочные никакие, а чисто вот нейтральный аромат такой, ну, приятный, я бы сказала, для меня какой-то аромат чистоты, что ли, получается. Вот такие ароматы, то есть они подойдут и мужской половине, и женской. И вот такой вот серенький тоже. Серый, по-моему, от темных пятен, если я не ошибаюсь. А этот вот экстрим. Это, наверное, для интенсивного потовыделения. Против интенсивного потовыделения. Ну, короче, вот такие вот 2 дезодоранта. Также с Валбериса заказала вот такую удобную вещь. Честно, ни у кого не видела, просто лазила на Валберисе. По отзывам почитала, в принципе, неплохой. Тут идет и фонарик, и каждый отсек включать-выключать. И что мне еще нравится, зарядка. И такая, и вот если блока под рукой не будет, то есть все работает, все включается. Вот все до щелчка. Все работает, поэтому я уже проверяла его, но на долгое время пока не проверяли уже. Тут еще, как сказать, защита такая стоит. Вот. Взяла в черном цвете, не знаю пока куда его применю, но пригодится. Классная на самом деле вещь. Вот, и по поводу артикулов. У меня есть телеграм-канал, я его оставлю, вы переходите по ссылке, я там буду артикулы по возможности оставлять. Вот.
вам покажу распаковку, что я приобрела для ремонта. Первое, это вот такая самоклеющаяся панель. Она идет водоотталкивающая, сохраняет тепло, и она прям плотненькая, не тоненькая. Вот. Но я так думаю, можно крепить ее будет на жидкие гвозди. Вот. Их тут, я не знаю, то ли 20 штук, то ли 30 штук в упаковке. Их, короче, много. Я все проверила на Валбересе. В принципе, вроде хорошенькие. Вот. Также взяла вот такой ёршик. Вот. Вот так это все выглядит. Он идет тут с щеточкой. Все, дно снимается. В общем, полностью моется и крепится вот на такие вот крепления. Но хочу сказать, вот это крепление, они, кстати, хорошо держат. Поэтому я не думаю, что он будет падать. Вот. Взяла вот такие салфетки для удаления пятен. Продавались такие раньше в фикс прайсе. Сейчас, честно, не могу их не найти, не увидеть. Может, они где-то лежат на кассе, но не обращала внимания. Увидела что-то за недорого. 3 штучки, получается 60 штук. Пусть будут, пригодятся. Даже в сумку кину. Сейчас тем более начинается коленки, грязные штаны, падать. Песок, грязь, все вот такой вот. Ну, где-то даже капнет чем-нибудь, мороженым каким-нибудь, сразу замыть, чтобы не въедалось. Вот. И, в принципе, по-моему, не помню, но мне кажется, не оставляют они разводов. Вот. Буду еще тестировать и скажу вам, как они. Опять взяла вот этот от бренд Free, я твое средство для всего. Мне очень оно, честно, зашло, понравилось, поэтому не вижу смысла покупать какое-то другое. Так, дочке взяла на лето вот такую пижамочку тоненькую. Вообще, что-то цена была копейки. Вот. Прикольный Бакс Банни расцветочка. М-ку. 42-44, по-моему. Так, Веня у меня подсел на Простоквашино. Заказали вот такие книжки. Конечно, сейчас еще идет новый Простоквашино, да? Вот, но книжек пока таких не издали, но я заказала. Ну, тут всякие, знаете, вот истории есть. То есть, ну, много историй. Не как вот мультик «Три трое из Простоквашино». Тут есть, по-моему, про няню. Вот, будем с ним читать. Очень он захотел книжки, заказали 2 штучки. И по цене тоже что-то недорогие. На кухню взяла вот такой двойной, как его, двойник, не знаю, как он называется, разветвитель. Вот, что-то тоже подешевле. Знаете, понятное дело, что есть около дома магазин такой, где можно приобрести. Это я что-то лазила, разом все заказала, говорю, пусть будет. Тоже штучка для ремонта. Сейчас с вами посмотрим. Это идет это идет и уровень, и лазер. В общем, на батарейках она должна быть. В общем, все работает. Тут, оказывается, еще рулетка есть. Включаю. Вот кнопочка, он идет на батареечках уже. Вот смотрим. Вот он, лазер. Будет мерить по стене. Вот так. В общем, я себе взяла, потому что, скорее всего, наверное, одна буду клеить обои. Муж работает, поэтому взяла себе. У меня, не буду говорить, что прям косая я, но все равно, как бы у меня какой-то такой непонятный... Очень крутая вещь. Тут еще даже положили комплект батареек в запас. Так что и что-то по своим деньгам вообще классные вещи. Я думала, будет прям легкая. Она прям тяжеленькая. Так что классно. Не пожалела, что взяла такую. И цена тоже бюджетная. Что-то до 500 рублей. Дочке трусики обновила, потому что она уже подросла. Я не знаю, кто как делает. В общем, мы все старые трусы. Я никогда не оставляю, все выкидываю. Качество вообще классное. Всякие разные цвета. Я, конечно, смотрела, где чтоб белого не было, но белый что-то везде присутствует. Заказала вот такие вот.
Заказала свой штатив, потому что все у меня что-то кто-то все потырили. Нет моего штатива. Когда мне нужен штатив, не могу найти. А это будет чисто лично мой. Никому давать не буду. Буду жадной. Вот, потом соберу, покажу вам. Тоже недорогой взяла. Так, заказала аромадиффузор для дома. Уже не первый раз от этой беру конторы. В принципе, меня все устраивает. Честно, за последнее время я много аромадиффузоров заказала, так что покажу вам скоро. Какие-то уже закончились, какие-то даже стоят в запасах у меня парочку штук. Вот, у меня и в ванне, и в туалете, и в коридоре, и в комнатах, поэтому все потом вам подробнее, поближе покажу. Значит, вот так вот все выглядит бутылечек лаконично. У меня стоит в ванне такой только аромат чистоты. А это идет, по-моему, тут апельсин, корица, ваниль, карамель, сандал. По-моему, называется сицилийский апельсин, если не ошибаюсь. Вот. Также повторяюсь, есть телеграм-канал. Оставлю под видео в шапке профиля. Переходите, там все артикулы будут там, в телеграм-канале. Не показала. К ней идут 3 палочки. Ой, к ним идут 5 палочек всегда, но я всегда оставляю 3 палочки. В принципе, 3 палочек достаточно. Аромат очень приятно распространяется по комнате, поэтому достаточно 3 палочек. И периодически переворачиваю. Так, заказала полочку. Думала, знаете, будет пластиковая, она металлическая. Так, на чем остановилась, звонили мне. В общем, идет крепление. Крепить можно как на саморезы, так и вот на такие липучечки. Вот. И в подарок еще дали вот такой крючок. Только честно, как его лепить? У него... все, он тут у него фиксатор есть. Все, я поняла. Кстати, вот эти крючки неплохие, держатся очень хорошо. У меня такие на кухне висят. Вот. Не сказала вам, получается, тут идет отверстие, либо можно сюда поставить освежитель воздуха, но я вообще заказывала для диффузора. Вот. И заказала, короче, вот такие женские штучки с ароматом мяты. Кстати, они вот я распаковала, уже пахнут. Очень вкусно. Вот, попробуем. Попробуем. Снимаюсь. Мам. Ой, будь. Смотри, как я снимаю. Смотри, шью. Подожди. Закончился такой 3 в 1 чудо-паста. Чистит, защищает, обновляет. Губка в комплекте. Хватило его, в принципе, надолго. 400 грамм. Брала в Магнит Косметики. В принципе, можно повторить. Вот, первый раз на пробу я брала, это была магнитовский, именно магнитовская версия, а потом какой-то магнитовский пропал, появился такой Блиц. Вот, ну не знаю, будет такой, не будет. Губка в подарок. Губка не такая, конечно, была такая ромбом сделана. Вот. Но, в принципе, неплохое средство. Ну и закончился вот такой вот бережная чистота от Лам. Капсулки. Тут, значит, идет, наверное, кондиционер, гель для стирки, наверное, пятновыводитель для цветного белья. В принципе, неплохой. Запах у него такой приятный. Тут 12 капсул. Вот, брала первый раз. От этой конторы мне нравится этот кондиционер. Вот это брала первый раз. Ну, в принципе, неплохой. За свои деньги, честно, не помню за сколько. Брала его, мне кажется, по скидке. В принципе, повторить можно. И повторяю, вот такой гель для стирки универсальный. Закончился. Арома Магия. Гипоаллергенная отдушка. 1,5 литра от Вистар. Наша
производства. 2 в 1, значит, он идет. Вот этот, тут приятный аромат, но вот розовый мне больше понравился. Вот розового не было, поэтому взяли такой. Хватает его якобы на 50 стирок. Вот, честно, ни разу не считала, насколько, но за свои деньги, в принципе, он нормально справляется со своей работой.